И здравствуйте всем подписчики моего канала, с вами я, Олег, и я вам покажу, как можно сделать механическую печку. Смотрите. Оп, огонь появился, оп. Смотрим. Делается все вот так. Вот так. Липкий поршень сюда поставься. Забыл. Таким это правильно. Демо редстоун. Это редстоун. Что было? Так. Так что ты идешь вперед? Вот так это делаем. Вот. Не обращайте на это внимание, это мы с друзьями баловались. Вот так. Раздатчик ставим. Так. Вы задумайтесь, как поставить редстоун на раздатчик. Нажимайте на Shift и клацаете. Чтобы поставить факел, так же само делаете. Теперь вот так. Рычаг. А теперь ставим огненные шары, фаерболы или как нибудь называется. Оп! Но. Оп! Ударился. Оп. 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 Так. И всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте палец вверх. Пока.